Напомню, что господин Юнус — это политолог Соединенных Штатов Америки, а также профессор политологии Международного университета Хазар. Вот поэтому мы и не встретились в четверг, потому что господин Юнус сейчас пребывает в Европе. Есть вообще у вас такое турне, я знаю, да, что вы выкладываете, у вас много лекций, но вы все же набрали меня, сказали: Игорь, я нашел немножко времени и готов включиться. Тем более вы были в тех местах, о которых мы в последние дни особо активно проговариваем в эфирах. Потому что там, где хотел бы быть Трамп, там были вы, да, можно так сказать. Это Нобелевская премия, это Швеция, об этом тоже поговорим. В Копенгагене, в Дании прошли очень важные встречи на днях. Там лидеры европейских стран встречались, об этом тоже поговорим. Ну и Валдай Путин, конечно же. Ну и Путина сегодня тоже вспомнил о томагавках, сказал: если Украина получит томагавки, то все, мы разрываем отношения с Соединенными Штатами Америки. Но это тоже проговорим. Но в первую очередь, господин Инус, вы там, где хочет быть Трамп, да, вы были там. Что вы об этом думаете, о Нобелевской премии, о том, могут, не могут выдвигать Трампа? Он же сам сказал, что это не для меня, это для народа Америки. Вы знаете, когда ты хочешь анализировать те или иные процессы, тем более и вынужден их анализировать, и тема Нобелевской премии мира сегодня стала очень актуальной, как мы видим с точки зрения того, что в это дело вовлечен лично президент Соединенных Штатов Америки, который буквально на всех парах стремится ее получить. И учитывая психотипаж Дональда Трампа, учитывая всю историю этой темы, волей-неволей ты вовлекаешься туда. И вы правильно отметили, я очень близко нахожусь и ко всем этим странам, которые принимают это решение. Но здесь вот вы сказали, что это Швеция. Швеция принимает, конечно, решение по всем другим номинациям, кроме Нобелевской премии мира. Вот именно Нобелевскую премию мира принимает решение Норвегия. Норвежский комитет, вот Нобелевский комитет мира, и он находится совершенно в другом месте, он находится в столице Норвегии, в городе Осло. И вот как раз-таки я побывал в этом комитете и окунулся сполна во всю эту историю этого комитета, как это создавалось и как это вручалась эта премия, кому она вручается. И я вам скажу честно, мое мнение, если Альфред Нобель знал бы, что его завещание будут вот так коверкать на протяжении всего более 100 лет существования этой премии, он наверняка 10 раз уже перевернулся в гробу. И это все было до Дональда Трампа. Потому что то, что он закладывал, и почему это стало совершенно не так, это объясняется элементарно. Политика главенствует над всем, и политическая конъюнктура является определяющей. И за всю историю вручения этой Нобелевской премии 4 раза получали ее президента Соединенных Штатов Америки. Я уже не говорю о том, что получало их довольно достаточное количество и госсекретарей Соединенных Штатов Америки. Вот, то есть политиков высшего ранга, да, Америки. После этого стали получать политики и чуть пониже. Но первым политиком, который это получил вообще из всех лауреатов этой Нобелевской премии, это был как раз-таки президент Соединенных Штатов Америки Теодор Рузвельт. И Теодор Рузвельт по своим, так сказать, наклонностям, взглядам политическим и по своей биографии, он был ястребом. Если поинтересуетесь, я уже не буду здесь подробно все это рассказывать, если кому-то будет интересно, пускай зайдут и посмотрят, как Теодор Рузвельт в своей политике внешней и касательно Филиппин, ну, Юго-Восточной Азии, и касательно Латинской Америки, там и Панама, и Куба, очень много, да. Все, что ему нужно было продвигать, он это делал каленым железом, было много крови и все остальное. То есть он вот так защищал интересы Соединенных Штатов Америки. И ему дали эту Нобелевскую премию, посмотреть за что, да, я внимательно почитал, за его усилия по примирению России и Японии. То есть касательно русско-японской войны, если вы помните, которая была в 1905 году, и там как раз таки и те, и другие вот оказались в такой же ситуации, как сегодня Россия и Украина. И именно здесь, заметьте, Дональд Трамп сегодня везет себя и позиционирует почти параллельно, точно так же, как Теодор Рузвельт. То есть если ему дали за то, что он, так сказать, был ястребом, но несмотря на это, его ястребиная биография осталась в стороне, и ему дали именно за то, что он сумел тогда своего представителя Николая II
тогда был Витте, и японского министра иностранных дел на своем корабле договорились, они сидели там несколько дней, кушали, пили, обсуждали, и он их уговорил. И заключили вот этот самый мирный договор, и в результате этого мирного договора он получил, Рузвельт, вот именно эту премию. А он тогда был вице-президентом до этого, когда был у Маккинли, а Маккинли, когда убили в 1901 году, президента США, и он стал автоматически президентом. И после этого, естественно, вот все то, что я вам сейчас рассказал. Это был первый. После него был Вудро Вилсон, а Вудро Вилсону дали за то, что это Первая мировая война кончилась, а потом вот уже долго не давали, давали Джимми Картеру, дали и последний, непонятно за что, дали Бараку Обаме. Естественно, вот в этой ситуации, понимая, насколько это конъюнктурно работает, потом вспоминая, как это дали после Второй мировой войны, почему не дали Нобелевскую премию мира ни Рузвельту, ни Черчиллю, потому что третьим там шел Сталин, и Сталину нужно было давать премию, а как Нобелевский комитет мог пойти на это, когда Сталин считался для них исчадием ада. И они дали госсекретарю Соединенных Штатов Америки, который был у Рузвельта тогда, уже другой Рузвельт, да, его родственник, Франклин Делано Рузвельт, ему дали эту премию. Если когда вы посмотрите на эту биографию эту Халла и то, что он сказал, госсекретарь этот был на тот момент у Рузвельта, он вообще про Сталина книгу написал, и Сталин назвал такими очень такими, да, уважительными словами: это прекрасный человек, хороший собеседник, такая историческая личность. В общем, очень положительно о нем отзывался. Это был госсекретарь Соединенных Штатов Америки, но он это написал именно в бытность, когда Сталин еще был жив, когда они считались союзниками. Да? То есть конъюнктура брала свое, я это хочу объяснить. И несмотря на это, он получил Нобелевскую премию мира, после него дал вот этот Маршалл, получил генерал, ну вот этот план Маршалла, который для Европы был известен, он тоже получил. А потом уже Генри Киссинджеру дали за то, что вот это якобы помирил Северный Вьетнам, Южный Вьетнам, сами там воевали с утра до вечера, да? Вот. Лучше бы ему дали бы по статье за то, что он с Китаем, с Тайванем вот это сделал. Ну, в любом случае он получил. Опять же, и когда слушаешь там, вот, рассказывают там подробно, когда люди приходят, например, для того, чтобы познать, ознакомиться, да, вот с этим Нобелевский комитет, он находится в Осло, прямо в центре города. И тут любой человек может туда прийти внутри и ознакомиться с историей, и как там тебе и гид, тебе все подробно, все это расскажут. Да и когда ты понимаешь вот из этого рассказа, и вот сам начинаешь изучать эту тему, ты понимаешь, что это чисто политическая конъюнктура. И именно Норвегия, норвежский комитет, и те 5 человек, которые там, они граждане Норвегии, они уважаемые люди этой Норвегии, они, да, по бумаге там, по уставу, они независимые люди, но они независимые, это, знаете, это все, когда говорят независимые, это чересчур сильно звучит, да, а в суд ты идешь, видишь, когда ты видишь, что вот все в течение 100 лет от этой независимости ничего не было, давлела политическая конъюнктура, ты понимаешь, что даже на этих 5 человек, которых также выбирают, они же не пожизненно выбираются, они выбираются там на определенные какие-то сроки, после них другие приходят, уважаемые люди, там, бывшие депутаты, бывшие министры, какие-то юристы, уважаемые люди этой страны. Но в любом случае на них тоже есть влияние, да, определенное. И понимая это, они, значит, слушают свое правительство, а правительство Норвегии исходит из той политической конъюнктуры, которая была на тот момент историей. И вот сегодня историческая ситуация, исторический момент для правительства Норвегии заключен в чем? В первую очередь, то, как кто относится к теме Украины. Потому что Норвегия одна из самых стран Европы, которые, ну, больше, вот, например, Норвегия больше всех помогает сегодня, чем Франция. Франция вроде бы, да, считается вторая экономика Европы после Германии. Франция, Германия, Франция, потом идет Италия. Норвегия тут не стоит рядом. Но Норвегия одна из тех стран, которая больше всех финансово и в военно-техническом плане помогает сегодня Украине. Весь город Осло, все посольства стран, все государственные здания обвешаны в украинских флагах. Вот так по городу идете, везде украинские флаги висят наряду. Это не только там, это во всех скандинавских странах в том числе, но просто в Норвегии это очень сильно бросается. И поэтому, значит, норвежское правительство, норвежское общество, включая и этот Нобелевский комитет, очень скрупулезно будут относиться к выбору кандидатуры того или иного политика, того или иного человека, который будет номинирован на это. Да, вот сейчас эта номинация идет, вот сейчас мы с вами в прямом эфире разговариваем, это вот буквально в данную минуту
минуты этот вопрос решается. До 10 числа они должны принять решение, и это решение будет засекречено на 50 лет, то есть решение о номинанте, кого номинируют, будет объявлено, а все другие номинанты, которые также котировались, там может быть 20 человек, может быть и 100 человек, да, выдвигать можно сколько хочешь, и выдвигают огромное количество людей, которые имеют на то полномочия, да, но кто номинирован, это будет известно только через 50 лет. Например, в 1975 году кого номинировали, и там были, кто еще был. Вот можно сегодня узнать об этом, и кто как там голосовал из этих 5 человек. А сегодня об этом никто не узнает. И получит Дональд Трамп эту премию, не получит, или был номинирован, не был номинирован. Это мы узнаем номинанта до 10 числа, а всех остальных кандидатов это лет через 5. И именно это сегодня происходит. И вот в этот момент вдруг мы слышим резкое изменение риторики в Белом доме, вдруг пошла тематика томагавков и многое другое, да, то есть усиливающее положительное, так сказать, влияние на этот Нобелевский комитет, хотя бы в риторическом плане, да, то есть это для чего? Вот я это также анализирую, да, потому что если вдруг вот в этой ситуации, помимо риторики, будет принято, или, может быть, есть какая-то закулисная договоренность, в результате этого Украина может получить томагавки, или же не томагавки, а что-то другое, потому что у Соединенных Штатов Америки сегодня уже есть на боевом дежурстве новые виды дальнобойных ракет, и они не уступают, так сказать, этим томагавкам в плане того, что они могут достать территорию и до 500 километров, там есть среди них и те, которые стреляют и на 800 километров, и есть на которые на 1500. И более того, они стоят намного дешевле, чем те же томагавки. Да? Военные эксперты, они могут это более лучше и более подробно это сказать. Но эта тема сегодня как раз-таки вот в Дании, она также в Копенгагене, в кулуарах она также присутствовала, она обсуждалась. И вот как раз-таки многие говорят именно о том, что это вполне реально, это может быть. И вы заметите, сразу упоминалась риторика, и Келлог стал на эту тему говорить, и Джей Джей Венс стал на эту тему говорить. Это же не просто так, раздают их вперед, да, и они все говорят, решение должен принимать Дональд Трамп. Ну, то есть вот дайте ему Нобелевскую премию мира, и он окончательно примет это решение. То есть вот идет вот такого типа еще информационный вброс, информационный наезд на этот Нобелевский комитет. Поэтому, резюмируя это все, я могу вам сказать, что учитывая, что политическая конъюнктура сегодня так давлеет очень сильно, не только вот на данном ситуации, то есть номинантом на этот год, она всегда существовала, поэтому никто сегодня точно сказать не может, потому что идет откровенное давление на правительство Норвегии, идет откровенное давление на этот Нобелевский комитет. А что в конечном итоге мы там увидим в окончательном варианте, никто сегодня это сказать не может. Я просто вам передал вот эти ощущения, потому что если Дональд Трамп на самом деле хочет получить эту премию, он должен сделать решительный какой-то шаг именно на предметной основе, да, то есть слов перейти как-то к делу, и именно это в первую очередь касается не Руанды, это не касается там ни других каких-то конфликтов, которые с его слов, которые он решил. Сегодня это касается в первую очередь темы Украины, российско-украинской войны, и здесь он должен сделать какое-то решительное движение. У него для этого есть все возможности. Во всяком случае, я вам передал эту атмосферу на сегодняшний день. Да, господин Иванов, также хотел бы вас спросить о встрече, даже не так, выступлении Путина на Валдае, вот, и в контексте тех процессов, которые идут, потому что в преддверии выступления на этом Валдае Песков сказал, да там Путин скажет такие вещи, весь мир будет проговаривать всю жизнь, а по факту ничего такого он и не сказал, или все же сказал. Вы знаете, весь мир сегодня обсуждает больше европейский политический саммит, а не то, что происходит в Валдае. И очень важно эту параллель тоже провести, потому что что сегодня делает Кремль, вот обратите внимание, дорогой Игорь, вот этот европейский политический саммит был создан в мае 2022 года. После 24 февраля 2022 года, буквально через 2-3 месяца, да? Значит, он был создан именно для причины этого создания. И заметьте, значит, создается такой саммит,
уже 7-й, вот прошел час в Копенгагене. За эти 3,5 года Швеция и Финляндия вступила в НАТО, Евросоюз пришел в движение, и создается такое, что Кремль, президент России, вот этой, так сказать, стратегической ошибкой, вот этой агрессией сделали таким образом, что все политические институты НАТО, Евросоюз пришли в движение. Они мне напоминают, я всегда с вами в эфире говорил о том, что Европа и политические институты, они находятся в глубоком кризисе. Это факт. Вот представьте себе машину, хорошая машина, которая была создана давным-давно, какой-нибудь Rolls-Royce. Он был создан в 1945 году, вот после Второй мировой войны. Я имею, это НАТО, это Евросоюз. Вот представьте себе, ну, сначала был НАТО, Евросоюз уже стал окончательно из общего рынка превратился в Советский Евросоюз после развала Советского Союза. Но опять же, да, то есть вот эта машина НАТО, военно-политическая, а потом Евросоюз экономическая. Вот эта машина Rolls-Royce, представьте, которая красивая машина, она стоит в гараже, на ней ты не катаешься. Но происходит вот компьютерная революция происходит, интернет появляется. И, значит, навороты на этой машине Rolls-Royce, которая была в 1945 году, считалась она верхом техники, да? Машина стоит в идеальном состоянии, буквально в масле. Но она уже не та. Любой, это как, знаете, сравнить там столетнюю машину Форда с машиной, которая сегодня. Она с совершенно другими наворотами, начинками, вся модернизирована, да, вся компьютеризированная. Вот точно так же и НАТО, и Евросоюз, благодаря вот этой стратегической ошибке Кремля и лично президента России, она пришла в движение. И мы увидели, что это на самом деле и НАТО, и Евросоюз не отвечают задачам 2025 года, 2024, ну вот, начиная с этой агрессии. Но если она и до этого была в глубоком кризисе, но ничто вот не служило этим таким триггером, да, потому что 2008 год касательно агрессия против Грузии не сыграла это, аннексия Крыма в 2014 году, бойня в Донбассе, тоже окончательно таким триггером не стало, да, потому что они загнали эту проблему вовнутрь, они решили не заниматься этим Rolls-Royce, да, под названием Евросоюз и под названием НАТО, менять эту начинку. Они думают, пока покатаемся на на машине старого образца. Но вдруг они увидели, что нет. Вот эта агрессия заставила, что эта машина уже не решает эти задачи. Эту машину уже обгоняют. И эту машину обгоняют машины российского производства, в которой есть эти начинки. И эти начинки, они говорят о том, что российская военная машина, она перешла намного быстрее на военные рельсы, а Европа не перешла на эти рельсы. И ведущая страна этой Европы, та же Германия, экономика номер один, оказывается, 15 лет тому назад, она отказалась от противовоздушной обороны Германии. У Германии нет противовоздушной обороны. Вы можете себе представить? И это все результат того, что это была Ангела Меркель. И тогда министром обороны, знаете, кто был? Дорогой Игорь, не отгадайте. Урсула фон дер Лейен. Она была министром обороны. И они ликвидировали противовоздушную оборону Германии. Потому что они думали, есть НАТО, есть Соединенные Штаты Америки, вот этот зонтик нас будет охранять. А когда дроны начинают летать, они не знают, что делать. Потому что по федеральному закону, я имею в виду Германии, вот, они не имеют права иметь противовоздушную оборону, не имеют права сбивать это. А это и выступает этот самый, как его, Мерц. И Мерц говорит, а пускай тогда сбивает это самое, с устами этого министра внутренних дел Германии, говорит, пускай сбивает тогда полиция. А полиция у них есть местная, полиция есть у них федеральная. А аэропорт – это территория правительства, федеральная, да? А если этот самый дрон оказывается за территорией аэропорта, кто это будет делать? Я не буду созваниваться, это твой дрон, это мой дрон. Кто будет сбивать? Бардак Германии. И, естественно, Россия это понимает. Вот она их всех кошмарит. Это я только привел пример Германии, главной экономики, да, главной страны Европы, вот этих институтов. А вы представьте себе, что где везде творится, поэтому, когда удивляемся, почему они эти дроны не сбивают, и почему они вот так регулярно собираются, совещаются, а Россия как-то оперативно на это реагирует, но с другой стороны, Россия, может быть, выигрывает сегодня в таком плане, да, касательно того Евросоюза. Украина, видите, не может так выиграть, потому что Украина однозначно также оперативно реагирует на это все, потому что Украина непосредственно воюет, а у войны другие законы. Это военное положение, это совершенно другие законы.
Украина, если еще больше усилит вот свое, так сказать, военное положение, тогда она еще больше оперативнее будет так же реагировать, как та же Россия. В этом плане, то есть однозначно надеяться на то, что Европа станет такой же, как Украина, или Европа станет такой же, как Россия, по своей реакции, быстроте своей реакции, это верх наивности, потому что они не хотят, у них война это не происходит, и поэтому они все, и поэтому у них не получается ничего такого, что получается, например, у той же России, у той же Украины. Поэтому Украина говорит, или же приходите на нашу территорию, объявляйте бесполетные зоны, или давайте мы вас научим, как надо сбивать эти дроны, именно оперативно и быстро. А если вы будете идти таким путем, это будет очень долгий процесс. Для создания одной, вернуть противовоздушную оборону самостоятельно в той же Германии нужно минимум 5-7 лет. А если это для всей Европы? А вы готовитесь к войне с той же Россией. А сколько лет на это у вас пройдет? Россия это все понимает. Вы думаете, я вот это, что вам говорю, они там не понимают? Они понимают. Поэтому они играют так. И поэтому я всегда вам говорил, дорогие украинцы, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Другое дело, да, Евросоюз пришел в движение. Пришел в движение в результате вот этой стратегической ошибки России. То есть я имею в виду агрессии против вас. И они сегодня медленно, но уверенно движутся в том направлении. Просто вы их погоняете. Тут еще появился Дональд Трамп, который также их погоняет в этом плане. То есть говорит, я не буду прикрывать вас, я не буду все это делать, я готов вам все продавать. У них много денег. И они эти деньги сегодня готовы тратить. И они тратят и на себя, они тратят и на вас. Вот эти темы томагавков точно так же, да? Поэтому на тему томагавков, смотрите. Дональд Трамп говорит, я готов их вам дать. Дайте мне Нобелевскую премию, я вам их поставлю. А вы уже будете решать, дадите вы украинцам или нет. А они уже 10 раз опять думают. Одни говорят, надо давать, другие говорят, нет, это рискованно, это приведет к эскалации дополнительной. Там же есть те, которые хотят, и в первую очередь это скандинавские страны, это Норвегия, это Швеция, это Финляндия, это Дания, это страны Балтии, это Польша. Они хотят, потому что они непосредственно граничат, они это понимают. А вот эта часть, более богатая, сытая, буржуазная, они этого не хотят. Потому что это далеко от них. И с другой стороны говорят, если это начнется, значит и до нас доберется. И вот эти все процессы, они замедляют. Но в любом случае, сам факт того, что это существует уже, и уже 7-й саммит прошел, и посмотрите уже на этом саммите, как уже идет, цементация, можно сказать, контактов. И особенно очень важно, мы на эту тему тоже поговорим, если вам интересно, присутствие там постсоветского пространства, я имею в виду там Украина, Азербайджан, Молдова, Грузия, Армения, вот эти 5 стран, которые там, посмотрите, на каком уровне их принимали, на каком уровне идет общение, потому что они понимают, идет выдавливание России с постсоветского пространства, и именно если Евросоюз с этим не справился, НАТО с этим не справляется должным образом, значит, вот эта структура, в которую не входят вот эти страны, и консультации, они очень важны для того, чтобы двигаться в нужном направлении, чтобы прийти к какой-то новой системе безопасности. Да? И в этой новой системе безопасности эти страны тоже точно так же очень важны, да? Потому что надо использовать и ошибки России, и надо использовать героизм Украины, который сегодня полностью сделала так, чтобы Россия завязла, потому что Россия завязла на украинском фронте, и в результате этого в Молдове пророссийские силы, которые в большинстве в стране их больше, потому что те, которые поддержали Майю Санду, они в основном живут за границей. И это перевалило чашу весов в пользу Майю Санду. Значит, если бы не было бы этой иммиграции молдавской, Майю Санду проиграла бы. Вот это тоже очень важный момент, который европейцам нужно понимать в этом движении. То есть там не так все легко это отдалось. Не так легко в той же Грузии, как вы видите, это происходит. Не так легко это в той же Армении, как вы видите. В моем родном Азербайджане, слава Аллаху, у нас намного лучше. Мы под корень убрали всю эту российскую 5-ю колонну. Некоторые представители, может быть, там и остались, но они так исчезли, под диванами спрятались, да. Но мы понимаем, что самую главную проблему мы решили, вот тема этого Карабаха, да, то есть я имею в виду конфликтное управление, такое, как есть в Абхазии, в Цхинвальском регионе против Грузии, такое, как есть в Приднестровье, или вот у вас касательно Крыма и Донбасса. То есть это все процессы, которые вот на этом саммите, они обсуждались, и они обсуждались в кулуарах. И это все, с другой стороны, мы смотрим в Валдае. Это я к Валдаю приношу. Потому что Валдай регулярно и с аналитической точки зрения сегодня имеет, как вам сказать, прикладное значение 5%. Потому что там одна пропаганда. Там одна пропаганда в основном идет на внутренний ресурс. Потому что все то, что говорит президент России, это чистая пропаганда. И я не могу представить себе, что президент России реально не владеет этой ситуацией,
которое сегодня на самом деле происходит. И когда многие эксперты выходят, говорят, что ему всей правды не говорят, они не понимают, как работает не только кремлевская машина, как работает машина в большой политике вокруг первых лиц, будь то это Соединенные Штаты Америки, будь то Москва, будь то мой родной Азербайджан или Париж или где-то еще. Это всегда первые лица получают огромное количество секретной информации из разных источников. Они взаимно дополняют, и поэтому если кто-то может проталкивать какие-то свои интересы, другие будут проталкивать свои интересы, а в результате этого всегда будет та правда, которая будет нужна первому лицу, и он будет принимать решение. Просто тот же президент России принял стратегически неправильное решение касательно агрессии против Украины, потому что вот сегодня он это уже воочию убедился. Другое дело, как ему в этом признаться сегодня россиянам. 25 лет он у власти, получается, значит, за 25 лет этой власти сравнение его с Петром Первым не проходит. Петр Первый пробил окно в Европу, он закрыл это окно в Европу, получается, да, и все остальное точно так же, да. Мы воюем со странами НАТО, мы не допустим их до наших границ, мы их говорим, уходите до 1997 года, в результате этого НАТО увеличивается. И две страны, которые вообще не хотели идти в это НАТО, ближайшие соседи той же России, Швеция и Финляндия, на всех парах они пошли туда. Посмотрите, что происходит с постсоветским пространством. Постсоветское пространство буквально каждый день следит за этой войной, и все вот этих, посмотрите на встречу президента Зеленского, первая встреча, которая у него произошла с президентом Азербайджана, посмотрите, какая теплая речь, какая страна, на каком языке они разговаривали друг с другом, только на английском языке, это тоже публично, и так далее, и тому подобное. Это касается не только встреч между президентом Зеленским и президентом Азербайджана. Это касается встреч президента Украины со всеми другими лидерами постсоветского пространства. То есть и русский язык специально исчезает во время общения друг с другом. Кроме того, вся эта зона стратегических интересов Москвы, как это всегда было, например, в политической конъюнктуре Евросоюза, НАТО, она тоже исчезает из этой тематики. И поэтому этот Валдай превращается в платформу пропаганды. И заметьте, на этом Валдае главное сегодня, что всех привлекает, вот там он говорил более 3 часов, да, и вот разовьют, говорят на цитату. Там ничто на цитату не взято. Единственное, что привлекло внимание, важное с этой точки зрения, это то, что было сказано касательно президента Соединенных Штатов Америки. Да, то есть, потому что президент Соединенных Штатов Америки конкретно сегодня предрасположен к тому, чтобы поставить Украине дальнобойные ракеты. И раз об этом говорит Кит Келлог, раз об этом говорит Джей Ди Венс, значит, это специально вброшено, чтобы они это озвучили, чтобы это дошло бы до Кремля. И какую реакцию Кремля мы видим? Осторожную. Заметьте, как осторожно комментировал президент России. Он не хочет рвать отношения с Дональдом Трампом. Он не хочет идти с ним на конфронтацию. Он так, сказал, это никакого страшного значения не имеет. Да, они имеют разрушительную силу, но у нас тоже есть свои там эти самые ракеты и орешник там, и кинжал там, и много чего другого у нас есть, и мы будем приспосабливаться, это война, так далее, и тому подобное. То есть он старается нивелировать в этом плане, он старается оставить окошко для того, что мы не разорвали наши отношения, мы сегодня просто большие державы, вот мы встретились на Аляске, и мы обсудили именно украинский кризис. А реакция президента Соединенных Штатов Америки именно в том, что сегодня все говорят о том, что и он разозлился публично. Ты меня обманываешь, ты меня держишь за дурака, да. Я с тобой встречаюсь, я отправляю тебя спецпредставителя. Спецпредставитель приходит, говорит о том, что окончательно, чтобы договориться, надо встретиться на Аляске. Ну, встречается на Аляске, а оказывается, ты его кидаешь там, ты используешь эту Аляску для того, чтобы всем показать, что с тобой все считаются, ты на равных. И ты ему говоришь, что я вот через месяц заберу там Покровская, там, Константиновку, вот эти все. Ты говоришь, все, месяц остался, эта тема завершается. Ну и что проходит, это все, возле не там, ты никуда не движешься, фронт стоит. И ты говоришь о том, что мы продвигаемся по всем направлениям, то возникает вопрос, как вы продвигаетесь и сколько вы продвигаетесь? По 10 метров в день? И сколько людей вы там кладете? И вы говорите о том, что в долгую мы пересилим. Сколько в долгую пересилите? Значит, вы за 1,5-2 года будете брать одно какое-то Покровское, и там положите 50-100 тысяч людей, и это будет то, что вы побеждаете в этой войне.
А за это время, заметьте, что происходит. За это время происходит, что, оказывается, уже под Петербургом разбомбили нефтеперерабатывающий завод, один из главнейших. А точно так же. А тут эта дальнобойная тема вбрасывается не просто так. Идет тема того поставок космической разведки для того, чтобы сказать, это там, вот вам или томагавки, вот вам или то другое, что дойдет до этого. И это все в результате приведет к еще большему, сильному энергетическому кризису. А за это время вы будете год с лишним или там брать вот эти какие-то сидения и оправдывать еще чуть-чуть. И в результате вы ради этого начали эту войну, которую вы собирались за неделю это сделать. И Дональд Трамп, которому президент России говорил, что вот, идем, если он в начале войны, в результате бесед Уиткова, встреч и все, так говорил для того, чтобы надавить на Украину, а украинский президент в овальном кабинете не продавился, знал о реальной ситуации, как она есть на самом деле, и европейцы тоже это понимали, поэтому это давление не сработало, а сегодня он уже реальную картину, и заметьте, на 180 градусов меняется, он уже другой говорить начинает, да, то есть это давление на то, что вот вы сегодня в результате этого Украина сможет вернуть и окончательно и другие территории. То есть риторика поменялась, да. Риторика поменялась, это не говорит о том, что у него глаза открылись, потому что он понимает, что здесь это не сработало, сейчас это вот здесь это реально сможет сработать, потому что если у России, кроме риторики, я возьму эту территорию через месяц и Украина капитулирует, ничего нету под это дело, и Китай за ним не стоит, и у нее нет такой ресурсной базы, то Украина, которая говорит с утра до вечера президенту Трампу устами президента Зеленского, вот оно реальное положение дел на фронте, и это реальное положение, он видит, что президент Зеленский более правдив в оценках положение на фронте, и европейские, так сказать, лидеры в этом вопросе на его стороне, и они готовы его поддерживать, он говорит, ну хорошо, тогда будем идти этим путем. Может быть, этим путем, скорее всего, президент России и придет, в конце концов, к пониманию того, что, пользуясь услугами Дональда Трампа, как в свое время царь Николай II использовал услуги Теодора Рузвельта. И в результате этого и Теодор Рузвельт получил Нобелевскую премию мира, и, может быть, Дональд Трамп получит Нобелевскую премию мира, и тогда таким образом и Путин сможет как-то сохранить и лицо, и свою власть. Что, конечно, в ситуации, о которой я описал, и в результате того, что нынешний Кремль не сможет преподнести что-то такое своей аудитории, они же должны что-то преподнести, что в результате этого, или то, что они внесли в Конституцию, это признано. Этого не будет априори. Украина капитулирует, этого не будет априори. Самое большее, что может сегодня произойти, это заморозка конфликта. А эта заморозка конфликта выгодна Украине, выгодна Европе, Соединенным Штатам Америки, точно так же и лично Дональду Трампу, но она не выгодна России. Поэтому война будет продолжаться до тех пор, пока вот этот силовой фактор не на словах, а в реалии. И вот эти дальнобойные ракеты, и вот этот энергетический кризис не станут реально проявляться. Ну, во всяком случае, движение идет в этом направлении. Господин Минус, большое вам спасибо за этот разговор. Спасибо, что вы все-таки нашли время в воскресенье поговорить со мной, с нашими зрителями. Не знаю, на следующей неделе будет ли у вас возможность, но если у вас не будет возможность, тогда мы не успеем с вами вспомнить о том, что я знаю, что вы очень любите футбол, я очень люблю футбол, и 13 числа встречаются Украина-Азербайджан. За кого будете болеть? Ну, как вы сами понимаете, однозначно я должен честно сказать, Азербайджан – это моя родина. Родина – это родители. И точно так же, как вы будете болеть за Украину, я буду болеть за Азербайджан. Но в любом случае, когда не играет Азербайджан с Украиной, всегда там, где играет Украина, я всегда болею, конечно, за Украину. Лишь бы она не играла бы ни с Турцией и ни с Азербайджаном. Потому что здесь мне очень сложно сделать выбор. Но вы знаете, мои симпатии всегда были на стороне Украины во всех остальных вопросах. Особенно сегодня это тоже очень важно. Я даже помню, как я выходил один эфир, где я делал футболку украинской сборной. Футболка 7 была, там это ваш Шевченко. Ваш великий футболист, он, кстати, президент Федерации футбола, кажется, Украины сегодня. Недавно он приезжал как раз-таки в Баку, его очень тепло там встречали.
Вот поэтому здесь не только эта тематика, очень много других тем, которые очень важно нам, и азербайджанцам, и украинцам это понимать. И вот вы всегда смотрите через призму того, как общается сегодня президент Украины и президент Азербайджана. На всех платформах у них очень личные, добрые, доверительные отношения. Эти отношения переходят на уровень чиновников, на уровень обществ. С первого дня этой войны, вспомните тот многотысячный митинг у посольства Украины в Баку. Вы сами понимаете, у таких митингов, тем более учитывая, что у нас за 2 года до этого война была, и это состояние еще не было закончено, как вы помните, еще не была проведена контртеррористическая операция, еще Ханкянди еще находился в руках этих сепаратистов, российские так называемые миротворцы еще были там. Несмотря на это, Азербайджан в лице его президента, в лице его команды, в лице всего общества, мы показали нашу позицию тогда. И эта позиция с каждым днем, с каждым месяцем, с каждым годом по сегодняшний день, она, посмотрите, дошла до каких масштабов. Да? Мое присутствие с первого дня этой войны, я был первым и единственным азербайджанцем в украинском информационном поле, если вы помните. По прошествии некоторого времени появился и мой друг Агиль Рустамзаде, появился и Эльдар Намазов, появились и другие мои друзья, да, которые вот вслед за мной, и Фархад Мамедов, да. Тихо-тихо они стали появляться в эфире ваших каналов, и Тофик Зульфугаров. То есть всех не упомнишь, и Резван Гусейнов, просто они будут смотреть, чтобы они знали, что я это все помню, я сюда, и Джамаль Шахун, специалист. То есть все они выступают на различных каналах, то есть и все говорят, в принципе, в той же тональности, что и я. То есть они выступают как специалисты, как с бэкграундом, бывшие помощники президента, бывшие министры иностранных дел, бывшие послы. То есть эти все ребята с бэкграундом, то есть они имеют политический бэкграунд, политическую биографию. Да, и все, при этом, будучи специалистами высокого уровня, да, каждый из них, у каждого из них есть гражданская позиция. И эта гражданская позиция ничем не отличается от позиции президента Азербайджана и от позиции всего азербайджанского народа. А наша позиция она единая. И это мы демонстрируем президент Азербайджана. Сегодня мы полностью на стороне Украины, поддерживаем ее территориальную целостность и ее суверенитет. И насколько это возможно, мы это делаем, вы это наверняка это ощущаете, поэтому давайте тему спортивную, там, Украина, Азербайджан оставим, пускай победит сильнейший, каждый будет болеть за свою родную команду, все там будет все равно честно, потому что даже если Украина проиграет, Азербайджан победит, вы должны радоваться, что Азербайджан победит, если Украина победит, да, я расстроюсь, скажу, что Азербайджан проиграл, допустим, Украине, никому не будет, да, в этом плане. Поэтому мы должны к этому относиться соответствующим образом. Но главное здесь это, конечно, агрессия России против вас. И да, вы правы, для меня очень важно было выходить в эфир. Да, я очень загружен и не всегда могу это соблюсти, наше расписание. Да, вот я выступаю по средам с Аленой Курбановой, по четвергам с вами, по пятницу там с Юрием Бивиком, Женей Кутновой. То есть есть фиксированные у меня какие-то такие дни, да. Но, к сожалению, график плывет. Я обещаю и вам, и зрителям, что на следующей неделе, по мере того, как я буду иметь возможность, я буду стараться в эфир выходить. То есть вы не сомневайтесь, что я буду держать руку на пульсе, потому что однозначно то, что сегодня происходит на российско-украинском фронте, это важно для меня и в личном плане, и в человеческом плане это важно, и как для специалиста, потому что поэтому я очень много вот летаю, очень много интересуюсь, встречаюсь, разговариваю, общаюсь. Мне и важно мое мнение, мне важно мнение многих людей, поймать этот барометр. Вот давеча, видите, как много вам рассказала и про Норвегию, и про Германию, и про скандинавские страны, про разницу в подходах, потому что когда ты здесь находишься, ты лучше понимаешь, почему сегодня там 15-20% только желает воевать, да, в этой ситуации. Они не украинцы, они не поляки, они не страны Балтии, потому что это до них далеко, они там жили под зонтиком американцы и думают, что это так же и будет продолжаться, это от них далеко. Это точно так же, как многие сегодня в России, да, вот заметьте, да, Москва и Петербург – это не вся Россия. А вдруг до них доходит, а мы тут при чем? А как такое? Они думают, что это должно быть только в Белгороде и в Курске. Ну как, вы же бомбите Крещатик, вы же бомбите Киев, вы же бомбите столицу Украины. Да? А почему вы думаете, что они будут молчать? У них нет этой возможности. Вы говорите, что вы воюете с НАТО, а НАТО говорит, оно с вами не воюет.
Если бы НАТО с вами воевал бы реально, да, ситуация была бы совершенно другой, война давно закончилась бы. Просто НАТО сегодня в кризисе, оно немножко как ведет страусиную политику, но тихо-тихо она выходит из этого кризиса благодаря именно вашей стратегической ошибке, как та машина Rolls-Royce, которая сегодня в срочном порядке начинку старую убирают, наполняют ее новыми компьютерами, новыми возможностями, и этот Rolls-Royce, если придет в движение, то тогда вам мало не покажется, как это было с Советским Союзом после афганской авантюры по методу «Анаконда». Просто вот эта операция «Анаконда» в отношении России, современная «Анаконда», она еще не оформилась, но движение идет в этом нужном направлении. Здесь очень важно, чтобы Украина стояла бы крепко. А то, что Украина за эти 3,5 года уже не будет такой, как она была 24 февраля 2022 года, это даже к гадалке ходить не надо. Фронт стабилен, он стоит. Да, русские там, может быть, немножко продвигаются, но в этот момент усиливается все то, что в конечном итоге приводит к хаосу в энергетической сфере и, соответственно, будет бит по бюджету, по финансированию этой войны и так далее и тому подобное. Это пойдет по принципу домино. Да? Поэтому рано или поздно Москва вынуждена будет смириться именно на том уровне, на котором это сегодня есть. Потому что если сегодня Москва на это не пойдет, дальше будет еще хуже, потому что машина Запада, я имею в виду в первую очередь европейская, поддержки Украины, она не ослаблет. И вот это то, что я почувствовал вот за время моего общения с европейскими политиками. Дякую, до побачення, слава Украине. Героям слава. И все же футбольная тема. Пусть победит сильнейший, а потом, пожалуйста, господин Юнус, накажите исландцев и накажите французов. Я очень вас прошу. Спасибо вам большое. Іншаллах. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Раміс Юнус. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.